Не нашел. Совсем ты старенький стал. Ну как тебе не стыдно Деду Морозу под Новый год подарки потерять? Тихо, тихо, внучка. Смотри, девица под елкой. И так. А давай ее испытаем. Давай, а я пока подарки поищу. Хорошо. Тепло ли тебе, девица? Какое там тепло? Все ноги отморозил уже. А зачем тогда ко мне пожаловал? А угостишь дедушку? Ну, ага. Чего-чего? За подарками. За подарками? Ну да. И что же тебе надо? Мне много чего надо. Ну, во-первых, золото. Бриллианты, наряды в полсундуке. А самое главное, жениха хочу. Ну, или принца заморского, или на худой конец лыжного инструктора лет так 25. Хорошо, вон, мешок под елкой, бери. Уйди. Чё? Правда? Второй раз в жизни повезло, правда, подарки, ничего себе! А много-то сколько? Да мне не вытащить. Но ничего, маманя с трактором приедет, поможет мне. Поможет. Заморозил, пойду Снегурочку включу. Снегурочка! Не похоже. Как не похож-то? Только одна девица в белом, Снегурка, это я тебе говорю. Ну, если одна, значит, будем брать.